обещает обильные ливни. Барометр опускается снова в пути. Значит, либо будет дождь, либо его не будет. Центр обещает обильные ливни. Барометр опускается снова в пути. Значит, либо будет дождь, либо его не будет. 50-50, либо единица, либо ноль. Все просто, одно из двух и третьего не дано. Так было и так и сейчас. Это аксиома и так будет всегда. Скорее всего, если поливать все грязью, в ней же копаться в один прекрасный